О чем общаетесь тут? Меня зовут Артем, я донечанин из Киева, общаюсь я обычно об отношениях стран, мои собеседники. Ясненько. Вы донечанин коренной? Ну, родились и выросли там? Да. А в Киеве давно? После 14-го. А почему решили в Киев поехать? Ну, наверное, под, потому что не захотел жить под оккупацией. Вот у меня какое-то вот странное, челов странное человеческое чувство... Вы я не расслышал. Я понял. У меня странное человеческое чувство не хотеть жить под оккупацией. Не хотеть, чтобы мне указывали, как мне жить и кого любить. Ну вот смотрите, сейчас Зеленский подал, как же это организация, в ЕС, короче, документ об отмене прав человека на территории Украины. А вы, читали, на это вы, ч, вы читали этот документ? Сейчас у вас много вы, чего ограничено. Вы, вы читали этот документ? А вы читали? Да. А вы читали? Да. Какой этот... плюс из этого документа будет для граждан Украины? Расскажите мне. Элементарно в этом документе как раз увеличилось количество прав, которые возможны у человека, потому что это это корректирующий документ. Потому что это корректирующий документ. Какие права увеличились? Вы, если вы хотите выслушать, имейте какую-то храбрость помолчать и послушать. Это не первый документ э, о том, что об ограничении прав и изменении там, некоторым отступлении от прав. Первый документ был написан в 2015 году, а уменьшение как раз прав было после полномасштабного вторжения документа 2022 года. А в этом году как раз относительно вот этого документа 2022 года увеличилось, то есть там определенные пункты вычеркнуты были из тех ограничений. Вы сначала почитайте, прежде чем они а с ваших вот этих пропагандонов, которые вам по ушам лепят по полной программе. Вот я же говорю, вам не хватило даже храбрости дослушать ответ. Беру звук. Вот теперь Когда я. Когда вам... будете готовы, помахайте ручкой, я вам добавлю звук. А, так пошел на... такой умный. Пошел нахер тогда. Я тебе выключил звук, потому что ты не хотел слушать. Все нормально, да? Приветствую. Ты проигранный, блядь. Чмошка? Шевелиться можешь вообще? Вообще говорить умеешь. Или только сосать. Я смотрю вот это Ой. вот тело. Ой, Я смотрю, Ой. вот это вот, которое даже не может себе позволить купить наушники. еще пытается он мурчать. Кто ты такой? Батя на это, ну Слушай, прикрывай рот, потому что... Мне мерзко смотреть, у тебя передних зубов нет. Тебе выбили их для того, чтобы ты лучше сосал или что? Я не понял. Если ты хочешь так по мурчалку поговорить, то не проблема. Тебе выбили, чтобы ты лучше сосал. Тебя слушать? Ладно. Западлю, долбоёб. Западлю. Да, вот с такими, как ты, общаться за подлю. Беззубое чму, пачканарная. Иди нахер. Извините. Вообще я добрый и пушистый. А, друзья, так, нагадую, у нас есть сбир. Ну, пришла, можно уже нагадать. У нас есть сбир На третю окрему штурму бригаду хлопцям ПНБ ми повинні купити там монокуляри, бінокуляри. Цей збір не тільки збір, а ще й розіграш. Ви можете в розіграші виграти ось цей чудовий прапор з підписами хлопців, які якраз того підрозділа, якому ми збираємо. Плюс у нас будуть ще два прапори, які йдуть мені від інших хлопців, які вже там. Щось ми купляли, і вони нам присилають з подяками з підписом пропар. Також будуть в розіграші такі чудові браслети, от Такі, такі от браслети, які робить ваш покірний слуга. Це хендмейт. Я, я такі речі продаю. Ну, для вас я спеціально роблю такі браслети і брилоки. Щось подібне. Як вам такий брелок? Або такий. Браслети такі. От все це буде на розіграшу, а буде ще от такий браслет. З мьорнером. Це для шанувальників таких. Або такий браслет, брелок. Все це буде в розіграшу, Там близько 100 подарунків там ще будуть інші те, що, скажімо так, речі, які ще до мене не дійшли, але будуть. Нам потрібно зібрати для хлопців там, 150 тисяч. всі, хто може або по QR-коду банки, або ось бачите тут посилання на карту допомоги нашим захисникам, або якщо ви за кордоном на PayPal, на PayPal кратно 5 доларів, а на картку або на банку кратно 100 гривень. Це ви можете кожне кожна 100 гривень, кожне 100 гривень або 5 доларів, 5 євро. Це один шанс на виграш якогось з призів. Призів буде дуже багато. Там більше, ну фактично, як рахувати разом з програми, то більше 100 подарунків буде для вас призів. Тому я вважаю, що це буде дуже приємно і для вас, і для мене. Бо я тоді зможу зібрати хлопцям на ПНБшки, купити їм, передати і бути задоволеним. Бо це най, ну, найліпше для мене задоволення, коли я щось хлопцям передаю, і вони, ви ви, б, ви бачили, їх очі, Вони такі благодарні, такі задоволені цим. Тому приєднуйтесь. Нагадую, що навіть якщо у вас немає 100 гривень, якщо ви будете, можете задонатити 10, 20, 50 гривень, це теж буде, я думаю, що я якісь там. На вылышке розіграш для, люд... для люд... таких людей э, теж зроблю для того, чтобы было приємно. На жаль, прапор не зможу, але, але подумай. Сам алейкум. Валейку вы? Военные российские, да? Как у вас дела? Как, как говорят в Одессе, не дождетесь? Чего То не ж... дождемся, уважаемый человек? Ничего не дождетесь. Скорее дождетесь только того, что вы не в Не дождемся пакет... кого? В пакетике, скорее кого? всего, дождетесь. Победы ваши, вы же из России. Пакетики что? Вот. Пакетики что мы дождемся? Ладно. Когда ты разговариваешь, говори, чтобы мы поняли. Хорошо, брат? Хорошо, объясняю. Вы же вы российский военный. А -а -а -а. Вы российские военные. Да, да, да. Да, да, да. Ну вот пакетики с вами будут, черные такие, если придете к нам. А, а не дождетесь а. вы вашей победы, вот а. и все, а все мы просто. Вами... А мы к вам не собирались. А mm? мы не собирались. Ну вы же российские военные. А что ты говоришь? Вы ну, же не российские не военные. Как у тебя дела? Я, Я же сказал, не дождетесь. Ответи Ответил, не да. дождетесь. Неужели я невнятно объясняю? Привет. Приветствую. Что? Чего вы п... там сидите, дрочите, стремите, рассказывайте. Ну вы же молодой человек, по себе не судите. Что-то потерялся. По себе не судите. Да какой я молодой, мне 53 года. В чем я И молодой? что? Я по себе не, не, не сужу. Вот. Ну, если, вы, как и, если вы в чат рулетки сидите, я не спрятался, я вам сижу, просто я большой, меня видно так, камера так не, стоит. Не, ну вы там кресло хотя бы поднимите, чтобы у вас как там... А чтобы, чтобы вам удобнее титечки было? ваши, чтобы были там, там А, вы любите рассматривать титечки ну, у мужчин? Нет, ну щ... просто как Рас... Рас... Любите Ру рассматривать титечки у мужчин, да? Вот как-то странно да, получается. Я понял, ну э, я, я толерантен, все нормально, но я не из этих, так что. Я понял. Че, вы давайте поговорим. Да не сливайтесь. Че, вроде вроде начинающий, начинающий стример. Давайте там пообщаемся. Где я сливаюсь? Вопрос есть, где, есть? Я Россия, ли... город. где я сливаюсь? Где я сливаюсь? Так, это, же... Же... женщина, не прибивайте меня, город дырский знаешь, что, быдло потерянное, э, я смотрю, что ты из э, дыры, э, поэтому нежно посылаю тебя нахер. Да, Кого опять ты делаешь, ты заебал? Нахуй мне звонишь, опять денег нет? Чего ты шипишь? Чего ты шипишь? Не шипи. Тише-то будь, тише. Попустись. Попустись, люди к тебе потянутся. Хотя не, к российскому э, вот этому быдлу не потянутся. Не. Ой, мечтатели. Давай, давай, давай. Что ты еще? Ну, погавкайте, погавкайте. Ну, как-то слабенько. Ну, вот. Что-то голосок погромче давайте. Не так, не так, сука. Я тебе открою, наверное, страшную тайну. Камера запахи не передает. Наверное, ты обосрался, поэтому тебя говном и воняет. Да и нет, у тебя настолько ебальник грязный, что он вообще не сел ебай. Я тебе опять говорю, если ты такой тугой и не понимаешь, вот камеры не передают запахи. Понюхай себя, там кореша своего. Кто-то из вас обосрался, а теперь ты пытаешься на кого-то другого там что-то сказать. Ну, расслабься. И, кстати, очкошник. Один хоть показывает э, свой хабатальник, А ты что боишься? Ебать. Чего боишься? Сам себе опуху, либо... Ах, Ну, шо ж. Команду по пакетам выучите. И идите нахер. О! Это вы меня на YouTube выложили. Вполне возможно, мог и вас выложить на YouTube. А может и не я. Что такое? Не хочется. Не хочется! Блять, мне это, ебать, вот это да, бля. Вот это бабуля, да нахуй, я. Классические россияне. Ты можешь нормально разговаривать без матов? Ну, ладно, ты какая разница, Россия Ну ты без матов можешь разговаривать? Прошу, Меня зовут Артем, я. Я даничанин из Киева. Как зовут? Откуда? Привет, Артем. Меня зовут Максим. Откуда Максим? Я ничего просто не подумаю. Сейчас бабушка была. Говорит. А, Иванова. От... Иванова, Иванова. Хорошо. О чем здесь разговариваешь? Ну, блин. И я сюда зашел, думал увидеть своих людей, потому что у нас, ну вот, допустим, когда мы там на вашей земле, у, у нас интернета нету. В основном люди выходят. А, то есть ты оккупант, да? Ты тоже и... получается оккупант. Я не оккупант. Ну ты, при... на ты этой пришел, ситуации. ты пришел в, ну, в мою ну, страну. Ну да, за... ты оккупант. Ты обы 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 обыкновенный. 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 Обыкновенный фашист и оккупант. Я сижу сейчас дома, если ты не. Кома команду по пак пакетом выучил. Потому что в следующий раз понадобится. команда да нет. Надо. У ну, меня есть приказ. Я знаю. Я штурмовая бригада, номер один. Вторая дивизия. Я всегда на передовой. Во, как раз и будет, и да, э, когда, вами, как, блядь, да, когда, да, когда да, приедешь, блядь, э, ты оккупант и убийца. Э, все военнослужащие нынешние, большинство тех военнослужащих, которые сейчас нынешние, это э, в прошлом мирные люди. То есть ты убиваешь мирных людей. О, о да, зап, людей зап, запылало, запылало тело. Ну ничего удивительного. Ну что ж, э, когда в следующий раз попробуешь к нам идти, бери семочки, только не жареные и черный пакет и сразу в него запаковывайся, чтобы нам, шим, пацанам, не надо было вот у вас паковать. Все, добра а не желаю, пошел нахер. Так. Беженец? Нет, не беженец, выехал из оккупированных территорий, не захотел жить под оккупацией. Или живешь давно в Киеве? не захотел жить под оккупацией, но не беженец. Ну, а, ну, не, ну, не, ну вас называют, если кто-то уехал, беженцы. Ну, у нас называют не беженцы, у нас не, называют, вы, ваши. у нас называют вынужденно перемещенные особы. ВПО. А, вынужденно Да, они беженцы. А... Ну, я понял. Так что это разные вещи. О, чем чё, разговариваете? Что говоришь? О чем разговариваете? О чем разговариваю? Да. Да я только зашел, жду, думаю, время убить, чат рулетки, думаю, пообщаюсь. А вы о чем разговариваете? Отношения стран моей собеседника иногда, иногда у истории, профанский взгляд на историю, конечно. Иногда об экономике, если человек разбирается. Так, так. о чем? Экономики? Можно и по, об экономике. Разбирайтесь, не проблема, поговорим. Давайте поговорим. Ну, историю я не очень хорошо знаю на уровне школы, а в школе учился давно. То есть, если там глобально что в истории говорить, ну, можно поговорить по истории. Хорошо. На уровне школьной программы. На уровне школьной программы. Ну, хорошо, скажите, откуда вот появилась ваша Россия? Не подскажете? Знаешь, я не задумывался, откуда она появилась, но я живу в России, но она мне нравится. А нравится, что Россия напала на Украину? Знаешь, как сказать, блядь? Славяне, славяне со славянами бою, ну, бьются. Ну так не мы, же не, мыжно, не мы, ж, не мы, на, не мы на вас напали, вы на нас напали. Ну, Но... и с другой стороны, я... Ну, ну через года бы три вы бы напали, не вы бы, ну, все равно напали. А нахрена вы нам нужны, чтобы... Нахрена бы... Мы... вы нам нужны? Нахрена вы нам нужны? Если... Мы не собирались нападать, у нас армия... И, кстати, самое интересное, что вот в, 20... в 2014 четырнадцатом году когда вы первый раз напали, да? Uh, у нас uh, практически уже была расформирована армия и шли большие uh, сокращения военных. То есть как мы через три года бы на вас напали, если у нас армия все становилась все меньше и ну, меньше? Во-первых, во э, ну, во э, не, не армия напала. Э, ну, я не спорю. Ну, были наши подразделения. Ну, были вагнера. Ну, в принципе, они, Ой, это, конечно, были вагнера, э, э, которые содержатся на российский бюджет. Э, были 8 БТГРов, которые были сформированы в Ростовской области. Есть огромное количество данных, как ваши танковые дивизии не, ну, заходили. Хотя, да, не, все вагнера, да, они да, да, и были. Да, это... Так не вагне... не только вагнера. Я же тебе объясняю. 8 БТГРов. Я не спорю, но Плюс... Не, а что они там делали? Я не буду спорить, заскакивали. А что они там делали? Вот я не буду спорить, и они заскакивали. Ну, нахрена? Вот возникает вопрос, нахрена? Мы вам что? Э, в щи накакали, там, я не знаю, ну. Слушайте, ну, во-первых, ну, во-первых, ну ты же, ты же дончанин, правильно? Дончанин, да. Ну, дончанин. Да, ну ой, Дан... да, да, Ча... Правильно, потому что Данит... город Донецк. На территории вообще я беру. Ну да. Сколько вообще на территории Луганская область, Донецкая область, русскоязычных жила? И что? Ну, жила. Этически русских? И этнических русских, и э, которые разговаривали на да, русском языке, много было. Дальше что? И дальше что? Ну говори, ну этнические русские. Ты так думаешь, что? так да подожди, ну слова. жили и дальше что? и Нет. Около пяти миллионов дев. Донецкие, Нет, в Донецке, Луганске жили? Ты что смеешься? Ну не захотели они после перьес. Они на территории Донецкой, Луганской областей это жили. на это территории Донецкой, Луганской областей. Решалось, на территории Донецкой и Луганских областей этнических русских было до 20%. процентов. Ну, все.